Если ОРЗ либо ОРВИ сопровождается кашлем, то, как правило, в начальных стадиях он сухой. И здесь принципиальное значение перевести сухой непродуктивный кашель во влажный продуктивный. Только таким путем можно очистить органы дыхания от того, что их раздражает. От бактерий, от вирусов, от их продуктов жизнедеятельности, от других какие то веществ, которые могут нарушать, э, раздражать бронхи, раздражать рецепторы и вызывать собственно кашель. И первое ключевое слово в этом вопросе – это вода. Мокрота, которая выделяется в органы дыхания, более чем на 90% состоит из воды. Если воды не хватает, мокрота выделяется вязкая, густая, она может перекрывать какой-то бронх и провоцировать развитие в этом бронхе или в части легкого, который дренирует этот бронх, очага пневмонии. И одно дело, если это ОРЗ, это может быть одиночный очаг. Если это ОРВИ, то есть вирусные инфекции, включая или начиная с самого опасного, это грипп. Могут быть э, множественные очаги пневмонии, которые приводят к дыхательной недостаточности и к инвалидизации человека. Поэтому вода это шаг номер один, щелочная вода это шаг номер два. В щелочных условиях мокрота образуется еще легче и отхождение мокроты идет еще лучше. Очищение легких идет, дыхательная система фактически санируется, дренируется, и заболевание самопроизвольно заканчивается. Какие виды щелочной воды можно использовать по-разному? Можно просто к воде добавлять пищевую соду, но лучше использовать щелочные воды. Они, как правило, содержат более богатый химический состав и мягче действуют и на пищеварительную систему, и на дыхательную систему. Поэтому в лечении заболеваний органов дыхания очень важный момент переведение сухого кашля во влажный, который самостоятельно прекращаясь, показывает, что человек выздоровел. И ключевое слово в этом вопросе – это щелочная вода.